Здравствуйте всем, кто сейчас телеканалом ⁇ Первый деловой ⁇ это проект ⁇ Акцент ⁇ Саммит Восточного партнерства в Вильнюсе может стать для Украины судьбоносным. Там, как ожидается, будет подписано соглашение об ассоциации и зоне свободной торговли с Европейским Союзом. Как говорят сторонники нашей евроинтеграции, тогда перед Украиной откроются огромные рынки Европы, и мы выйдем на более высокий уровень. Но так считают далеко не все. Противники сближения с Европой убеждены, что это несет большие риски для украинской экономики. Ведь подписав соглашение об ассоциации с Евросоюзом, наше государство будет вынуждено выполнять все директивы, связанные с торговлей. Мы соглашаемся на квоты и ограничения против нас, а все спорные вопросы будут решаться в Европейском суде. Мы будем беспошлино пропускать продукцию из Европы, а прямые экономические потери государственного бюджета только от отмены таможенных пошлин могут достигать 10% ВВП. Не говоря уже об экономических отношениях с таможенным союзом, которые, безусловно, ухудшатся. Первые ласточки наблюдаем уже сейчас. И как выяснилось, сыр и конфеты ⁇ это мелочи. В минувшую среду Российская Федерация по сути заблокировала весь украинский экспорт. Федеральная таможенная служба внесла все без исключения наши товары в перечень так называемых рисковых. По оценке Федерации работодателей, потери Украины от действий российской стороны могут достичь 2,5 миллиардов долларов. Об этом и не только. Далее поговорим подробнее. У нас в студии глава Комитета экономистов Украины Андрей Новак и научный сотрудник Института мировой экономики и международных отношений Всеволод Степанюк. Всеволод, здравствуйте. Витаю. Витаю, Андрей. Витаю. Ну и я предлагаю начать с того, что вы думаете по этому поводу и как вы оцениваете сложившуюся ситуацию. Наверное, мы с вас начнем, Андрей. Я бы сегодня сказал, что чергова Торгівельна війна, хоча це ще не війна, поки що, це є торгівельний конфлікт. Війна це коли е, історія була Російської Федерації з Грузією, коли взагалі заборонили присутність будь-яких грузинських товарів на російській території. Оце вже війна. У нас поки що йдуть е, технічні претензії, і навіть оця заборона, е, нібито українські товари, це є зона ризику, поки що це нібито технічні проблеми. Але я би сказав, що всі ці дії Російської Федерації, це є прояв. Слабкості великої держави. Російська сторона забула, що Україна це не Грузія. І в нас залежність української економіки від російської рівно така сама, як залежність російської економіки від української. Єдина різниця це енергоносії. Ми закуповуємо в Російської Федерації енергоносії, але ми ж їх і транспортуємо три чверті транспортування російських енергоносіїв в Європу, а це їхній головний ринок збуту, проходить через нашу газотранспортну систему. Тому при бажанні, а такого ще жодного разу не було, українська сторона може застосувати загальноприйнятий міжнародний принцип симметричної відповіді. Але зауважте, що жодного разу українська сторона цей принцип не застосовувала. Так, я вам поки що дякую. І давайте послухаємо тепер думку Всеволода Степанюка. Звичайно, це політичний крок і політичний крок в плані попередження. Насамділі ніякої заборони експорту українських товарів чи імпорту їх в Росію немає. Є претензії митниці російської з приводу надійності поставщиків, зважаючи на те, що, що в Україні, що в Росії поширена корупція то дійсно як російські, так і українські підприємства, вони абсолютно всі є ненадійні партнери. Тому претензії щодо перевірки якості товару, щодо перевірки того, що везеться під, цією, під тією чи іншою митною декларацією, вони в принципі теоретично вони обґрунтовані. Інша справа, що Росія до цього цих обмежень не вводила ніяких. Вона і не вводить, просто термін розмитнення тепер збільшується в рази. Тому, что потрібно каждому импортеру доказать, что самое Під цією митною декларацією везеться саме те, що там написано. І ціна відповідає ринковій, і нічого там немає, ніяких відкатів і так далі. Тобто не тільки якість є ненадійністю поставщика. являється також його, скажімо так, порядність в веденні бізнесу. Я думаю, що всі бізнесмени прекрасно знають, як ведеться бізнес як в Україні, так і в Росії. З іншого боку, не виключено, що роль зіграло те, що десь на протязі... Майже року Україна погано розмитнювала російські паливо-мастильні матеріали. Ті ж російські виробники неоднократно жалілись і в уряд Росії, і в уряд України, що їхній бензин по місяцю не розмитнювали на українській митниці, теж відсилаючи його на якісь експертизи там, і вони несли збитки. Тобто, якщо е, цей механізм на, на самом ділі першою застосувала Україна. Тому не потрібно, скажімо, як в России поднять на зеркало. Все, вот мы сейчас продолжим. Пока хочу сказать, что слухи о полном запрете в России украинского экспорта сильно преувеличены. И на сегодня имеет место лишь более тщательный контроль на таможне. Так считает не только гость нашей студии Всеволод Степанюк, как мы сейчас убедились, а так утверждает и председатель управления Ассоциации поставщики таможенного союза Олег Ногинский. Сейчас он с нами на телефонной связи. Олег, здравствуйте, как нас слышно? Да, точно, точно, добрый день. Но мы вас попросим прокомментировать вот эту ситуацию, и с чем это связано, и как вы оцениваете данную историю? Ежегодно в августе месяце, в летний, даже скорее в летний период, вводился усиленный контроль за продукцией, поставляемой из Украины на территорию Доможенного Союза. В связи с, с усиливающимися поставками фруктов и продуктов питания. В этом году данный усиленный контроль затронул в том числе и непродовольственную группу товаров. При этом никакого отношения к запрету данная мера не имеет. Как единственная компания в Украине, которая действительно была запрещена поставки, это компания Рошен, но это было сделано Роспотребнадзором, а не таможенная служба. Таможенная служба ввела усиленного контроля для товаров для определения страны их происхождения. При этом подобные меры действуют в том числе в отношении украинских родительском почему-то это никого не удивляет. А, Олег, я прошу прощения, вот у нас сейчас в студии находится глава Комитета экономистов Украины Андрей Новак. Он, возможно, чуть позже присоединится к нашей с вами беседе, но перед этим вот он говорил о том, что такие действия российской стороны это проявление слабости сильного государства. Я еще раз уточню, это не слабость, это обычное нормальное экономическое действие. В случае, когда у одной из стран есть открытый свободный рынок, либо облегченный режим с третьими странами, а, и у этой же страны есть зона свободной торговли, Логично ввести проверку, чтобы избежать реэкспорта. На самом деле режим усиленного контроля вводится для того, чтобы избежать реэкспорта продукции с территории третьих стран. Ведь не секрет, что украинская продукция поставляется на территорию таможенного союза без пошлина, а европейская продукция на территорию таможенного союза поставляется с пошлиной. Соответственно, допускается возможность реэкспорта украинской продукции, европейской продукции сквозь территорию Украины. І в даному випадку нема запрети, є просто тщательна перевірка і контроль грузу. Ось фетичка Ну, Я хочу сказати, що ми можемо э, формулювати гарні речення виправдань, але ми розуміємо, що э, чи то митна служба російська, чи то Роспотребнадзор, вони э, чітко отримують вказівки з одного джерела. А формулювання можна знайти завжди. Але чому я стверджую, що це все-таки політичні рішення? Тому що подібні дії зараз, в той самий літній період, не застосовані проти продукції з інших країн, крім як з України. Якщо йде концентрація саме на українській продукції, то напевно висновок трошки інший, ніж просто ретельна перевірка товарів. Олег, як ви нас ще слухаєте? в частності ото, що да, сказав Андрій? А, давайте ми ще раз перестанемо політику. Я так предполагаю, что в случае подписания Украины ассоциации режим усиленного контроля будет введен постоянно. По той причине, что Россия должна будет отслеживать отсутствие реэкспорта от зоны свободной торговли с Европейским Союзом на территорию таможенного союза. Возьмите, рассмотрите самый обычный пример. Берем те же сыры. Вот их из Украины является беспошлиным а вот из Европейского Союза подлежит обложению пошли порядка 12%. Естественно, было бы логично допустить, что эти сыры могут быть транзитом отправлены сквозь Украину. Соответственно, Россия вынуждена проводить проверку. Обычную текущую проверку. Ведь никому не запретили поставку. Идет просто тщательная проверка документов и соответствие грузов тому, что написано в этих документах. Mm -hmm. так, что произошло такого страшного, из-за чего Нужно проводить такие панические заявления, как сегодня следует. Кроме одного, что, может быть, действительно часть этого груза была контрафактным и кому-то не нравится. що йде така перевірка, і відповідно, дальше контрафакт таким образом проходити неможливо. Угу. Ну я бачу, Олег тут боковим зренням, що глава комітету економістів України Андрій Новак вами категорично не согласен, он сейчас вам изложит свою позицию, я попрошу только коротко, хорошо, потому что мы должны идти дальше. Ну, справа в тому, що Російська Федерація не може застосовувати торговельні заборони, тому що як Україна, так і від недавно Російська Федерація є членами СОД. І тому виставляються так звані технічні претензії. Чи то на митниці, чи то розстандартом, розспожив... технічні претензії, які вже є позаправовим торгівельним полем світової організації торгівлі. Тому формулювання, я ще раз підкреслюю, можна знайти яке завгодно. Но чомусь ті самі формулювання не стосуються виробників інших країн, крім українських. Скажіть, будь ласка, у мене питання. Ви вважаєте, що у Росії немає суверенного права определяти в отношеній якої країни вона це може схватити або не може? Безусловно, что есть такое суверенное право, но вопрос, почему это право что... выборково? прослушайте, пожалуйста, но это их дело и дело их внутренней политики. Мы сегодня можем говорить о чем? Я бы с удовольствием согласился с вами, если бы действительно незаконно взяли и запретили поставку продукции украинских компаний. Запрета нет. Идет просто проверка. Если могу сказать, что члены нашей ассоциации, кто полностью качественно оформляет документы, поставлять продукцию соответствующую, внесенную в таможенную декларацию, про в день, по крайней мере, не стоит. У меня еще ни одного звонка с этим, либо проблемами не было. Был единственный запрос о том, что чуть более длительное время оформления на таможне. Все. Олег, спасибо вам большое за участие телефонное в нашей программе. Хочу зрителям сказать, что это был глава правления Ассоциации поставщики таможенного союза Олег Нагинский, а у нас в студии глава Комитета экономистов Украины Андрей Новак и научный сотрудник Института мировой экономики и международных отношений Всеволод Степанюк. Но ну, я думаю, что будет справедливо сейчас дать возможность Всеволоду тоже сказать, потому что он преимущественно молчал в этой части программы. Всеволод, я хочу спросить у вас, знаете, вот о чем? Нередко можно было и от украинских чиновников в последнее время не только услышать, что мы идем в Европу, там для нас будут открыты ее большие рынки и так далее и тому подобное. Как вы считаете, вот эта вот вся ситуация с Россией, она все-таки покажет, где наш истинный потребитель и где наши рынки? Действительно, львиная доля технологической продукции, продуктов питания все-таки идет на рынки СНГ, которые непосредственно связаны с рынками Таможенного Союза. Но Россия, как бы, Россия не скрывает, что они строят довольно самодостаточную экономику. И он открыто говорит, либо вы с нами ее строите, либо мы строим тогда без вас. И если без вас, то вы теряете практически наш рынок. Это правда. Россия член ВТО, но она намного, намного и намного на лучших условиях подписала свое членство, чем Украина. Хотя и в России не все согласны с этим членством. Совершенно верно. Но все-таки она сумела защитить свои интересы, в отличие от Украины. Угу. Это, во-первых, это насчет тарифной политики, насчет нетарифной политики. В России действует до сих пор система ГОСТов, так же, как в большинстве стран Таможенного Союза. Система Система ГОСТов, которая касается именно продуктов питания, она ну, на несколько уровней жестче, чем, скажем, стандарты Евросоюза, тем более Соединенных Штатов, где вообще там, извините, есть нечего с точки зрения здорового питания. Вот. Поэтому если наше предприятие будет согласно предполагаемому договору о свободной торговле переходить на стандарты Евросоюза, оно в принципе не сможет быть участником торговли на на рынке России, потому это что в... разные стандарты. Угу. Вы уже начали немножечко говорить о том, о чем мы будем говорить во второй части программы. А вот все-таки сейчас, когда, ну хорошо, если там запрет, не запрет, можно по-разному называть, но трудности с экспортом в Россию, Ведь теперь можно же сказать, ребята, вперед, в Европу, давайте, Мо... что нам там светит? Э, Понимаете, почему Россия, Украина не может ввести адекватных санкций, потому что э, доля э, в России в товарообороте с Украиной порядка 40%, а доля Украины в российском товаро товарообороте, по-моему, процентов 7%. Поэтому если Украина что-то ведет против России, Россия это вообще не почувствует. А вот для Украины это больно, когда вводятся какие-то преграды или идет вытеснение с рынка. Ну что же, тут мы приостановимся, но ненадолго, буквально через несколько минут мы вернемся в студию, продолжим разговор, поэтому дождитесь и не переключайте.